Итак, как нельзя сидеть за столом? Речь идет и про кухонный стол, и про рабочий стол, будь то в офисе, будь то дома. Нельзя сидеть таким образом, чтобы ваши ноги были направлены ровно в проем входа. Вот вход, да, входная дверь, будь то квартира, офис, дом, и вы сидите ровно ногами. Что может быть? Может быть из этой ситуации, что на работе человек увольняется, а дома человека не тянет домой, наоборот, человека тянет куда-то уйти, убежать из дома. То есть позиция ноги на вход – это плохой фeng-шуй. Старайтесь, чтобы у вас такой позиции не было ни на работе, ни дома. То же самое относится к положению ног во время сна. Совершенно недопустимо спать ногами в проем двери. И это тоже табу, это ограничение, то есть меняйте, такой позиции не должно быть у вас. Это очень плохо, ногами в дверь. Тут даже есть такие народные, да, приметы, что ногами в дверь спать это очень плохо, да, поэтому проследите, нет ли у вас такой позиции.